Как всегда, в воскресенье вас ожидает свежий выпуск новостей MMORPG за неделю. Сегодня поговорим про новую MMORPG мечты, которая забрежила на горизонте, новую игру по Lineage, которая обещает появиться до конца года, новую ММО по вселенной EVE Online и многом другом. Не забываем подписываться на канал, напоминаю, это лучший способ поддержать нас как контент-мейкеров. Также довожу до вашего сведения, если вы не в курсе, что ролики с Гоха Медиа дублируются в нашем ВК, ссылку можно найти в описании. Ну и еще крайне рекомендую обратить внимание на мой Телеграм, там есть чатик, где мы непосредственно общаемся, есть самые свежие новости жанра MMORPG с моими комментариями, а с недавних пор я туда еще и перезаливаю видео с Гоха Медиа. Меня зовут Мадлер, это портал Goha.ru, и мы начинаем. Команда The Lord of the Rings Online начала активизировать маркетинг своего грядущего расширения Legacy of Margott, продемонстрировав одну из новых зон, которая появится в конце этого года в ходе недавнего дев-стрима. Legacy of Margott, которая, судя по всему, продолжит наш поход по малоизученным районам Средиземья, должна выйти этой осенью. И в последнем дев-стриме старший дизайнер показал зрителям первую зону – Амбарул. Амбарул описывается как комбинация между засушливым предгорным регионом и болотистой местностью, и уже давно манит игроков Corsairs of Umbar, которых сбивает с толку невидимая стена на востоке Умбара. Сценарий описывает новый регион как интересный, потому что команде предстоит создать структуры и общество 4 разных культур, включая народ Амбарули, земледельческое общество, которое обеспечивает армии региона продовольствием. В Амбаруле также есть нечто уникальное для The Lord of the Rings Online, а именно песчаные бури. Также ожидается появление новых типов врагов, например, существа в стиле шакала, которое, по словам старшего дизайнера, больше похоже на койота, чем на что-либо еще. Это не единственное превью Legacy of Margott, которое запланировала команда. В течение следующего месяца каждую неделю будет проходить целый список стримов, демонстрирующих 4 новых региона, которые появятся в расширении. Кроме того, разработчики Latro покажут инстансы Legacy of Margott, так что игрокам есть чего ждать в преддверии выхода следующего расширения. Студия ZeniMax Online готовится к выпуску обновления 44 для базовой версии MMORPG The Elder Scrolls Online и поделилась информацией о новом контенте и изменениях, которые ждут игроков на ПК 28 октября, а консольщиков 13 ноября. Основным нововведением станет обновление PvP режима поля сражений. Вместо привычных 4 на 4 на 4 сражений, которые станут недоступны и будут появляться только во время ивентов, геймерам предложат двусторонние матчи в режимах 4 на 4 и 8 на 8. Также для режима будет добавлено 7 совершенно новых карт и 4 уникальных усиления, доступных во время матча. В обновлении 44 также будет включено 2 новых компаньона, новый гримуар, относящийся к поддержке, 14 дополнительных скриптов фокуса для 9 гримуаров, улучшение туториала, новая активность и другие изменения. 12 сентября в Arcade был запущен новый сервер Mirage, который позволит новичкам и опытным игрокам начать все сначала на максимально равных условиях. Серверов в игре уже действительно много, но новый, разумеется, никому не помешает и поможет старичкам вспомнить молодость, а молодым просто с комфортом ворваться в игру в том случае, если они давно хотели, но никак не могли решиться. В нашем недавнем ролике все это дело подробнейшим образом разобрано. Вот вам подсказочка на видео, если пропустили. В World of Warcraft The War Within стартовал первый сезон, открывший для игроков рейд Нерубарский дворец, добавивший новых мировых боссов и, конечно, дающий старт PvP сезону. На первой неделе сезона в Нерубарском дворце появится 8 боссов в обычном и героическом режимах, а также откроется первое крыло в системе поиска рейда. Эпохальные рейды, как обычно, откроют свои двери через неделю после старта сезона, 18 сентября. Также в игре теперь доступны сезонные подземелья эпохальной сложности, а режим Mythic Plus тоже стоит ожидать через неделю. Что же касается PvP, то любители сражений против других игроков получат возможность обзавестись экипировкой повышенного уровня, а также специальным набором для трансмагрификации, новыми маунтами и другими наградами. Команда разработчиков русскоязычной версии MMORPG Lost Ark раскрыла даты выпуска обновлений в сентябре и октябре, а также рассказала о новом контенте, который стоит ждать игрокам. В этом месяце апдейт будет установлен на серверы 25 числа. Главными его новинками станут новый эпический рейд бездны на Бихемоса для игроков с уровнем ГС от 1620 и возможность улучшить базовые эффекты оружия с использованием трансценденции. Релиз октябрьского обновления запланирован на 16 число. Вместе с этим апдейтом разработчики готовятся предложить игрокам отправиться в Северный Крузан, новый вид книги подземелий, снаряжение 4-го ранга и систему арк, улучшающую существующую структуру аксессуаров и экипировки. На этом новинки октябрьского обновления не заканчиваются, и нас будут ждать новый рейд Казероса с битвой против Стража Бездны и Гира, боевой пропуск Хранителей Вечности и старт события Супермакока Экспресс.
В MMORPG Black Desert от компании Parlabis появилось обновление «Страна Утра Сеул». Это вторая часть обновления «Страна Утра», вышедшего несколько месяцев назад. Игроков ждут увлекательные приключения, разнообразный игровой процесс и захватывающие сюжетные линии, развернутые в прекрасном средневековом Сеуле. Нам предстоит посетить регион Хванхэ, сразиться с 6 мифическими боссами, выполнить 8 цепочек заданий, вдохновленных корейским фольклором, и получить новое оружие Вана. Видимо, подавляющему большинству поклонников MMORPG предстоит познакомиться с новинкой от Fantastic Pixel Castle, известной под названием Ghost, не иначе как из уст главы студии Грега Стрита, обсуждающего игру. Он недавно опубликовал интересную серию твитов, в которых высказал, что хочет сделать процесс получения уровней в игре более медленным. Говоря его же словами, я думаю, что именно за опыт прокачки мы все полюбили ММО и вложили в них свои силы. Я считаю, что достижение максимального уровня должно быть событием, а не рутиной. Стрит также поспешил подчеркнуть, что не отказывается от высокоуровневого контента. Есть множество игр, которые провалились из-за того, что у них хороший опыт прохождения уровней и унылый эндшпиль. Что именно считается унылым, в данном контексте не уточняется. Но, очевидно, Грег надеется сделать процесс развития более медленным, а не просто решить проблему за несколько часов игры. Насколько этот принцип оправдается, покажет время. Студия Amazon Games анонсировала проведение PvP-ивента «Осада дня» во время тестирования MMORPG Throne and Liberty. Далее цитата. «Станьте свидетелем роста чемпионов во время события «Осада дня». Они будут расти, они будут сражаться за трон и свободу. В захватывающей двухдневной трансляции некоторые из ваших любимых создателей контента из Северной Америки и Европы сразятся за региональные короны на аренах 3 на 3, в битвах за завоевание и в осаде замков. Этих авторов поддержат одни из лучших гильдий, которые только может предложить Throne and Liberty. Уникальные трофеи и Twitch Drops для всех. Настраивайтесь на зрелище с 24 сентября по времени сервера». Да, из забавного, насколько мне известно, каким-то чудом в ряды гильдий затесались джастплеи из наших широт. Как это соотносится с тем, что нас в игре не ждут, понятия не имею. Компания Tencent решила исправить проблему с отсутствием Terraceland в сервисе Габена и готова добавить свою MMORPG в Steam уже в октябре. Это не совсем новая информация, так как команда уже говорила о релизе в Steam в октябре во время своего выступления на Gamescom. Правда, официальная дата выхода за пределами октября не указана, но вполне логично, что она совпадет с выходом первого сезона Blight Dragon Elegy в том же месяце. Ну и Tencent была бы не Tencent, если бы она не превратила релиз игры в Steam в активность. Далее цитата. «Чтобы отпраздновать наш запуск в Steam, мы подготовили ряд мероприятий для наших увлеченных игроков. Чтобы выполнить первый квест, вы должны победить Ослоу, добавив Terraceland в свой список желаний в Steam. С каждым добавлением в список желаний босс будет получать 1 очко урона. Если вам удастся победить ее, для этого необходимо добавить в список пожеланий 10 000 человек, мы раздадим 500 эксклюзивных внутриигровых кодов вознаграждения, которые включают бесплатные кристаллы». Компания CCP Games представила официальное название EVE Frontier, песочница, ранее носившей кодовое название Project Awakening, а также новые подробности об игре. Это космическая игра на выживание, определяемая свободой, вызовом и последствиями, и вы, как игрок, начнете в опасном месте. Вы оказываетесь пробужденным из стазиса человеком из более оптимистичной эпохи. Цивилизация — тень и руины того, чем она когда-то была, а амбиции и надежды, кажется, исчезли в этой жестокой новой эре. По всем пустошам разгуливают одичавшие дроны, а выжившие ищут ресурсы и точку опоры, чтобы продолжать выживать. Вам предстоит использовать свои навыки пилота и научиться выживать во фронтире, находить и использовать природные ресурсы, модернизировать свой корабль, добывать топливо для исследований и многое другое. Внутриигровая экономика будет полностью определяться и создаваться сообществом. Вы и другие игроки на этом единственном сервере сможете создавать собственные валюты, торговые рынки, услуги и все, что только можно придумать. Что я могу сказать? Масштабненько, интересненько, ждем. Компания NCSoft, как и обещала, открыла тизер-сайт и опубликовала тизер-видео своей новой игры по вселенной Lineage под названием Journey of Monarch. Впрочем, сам по себе сайт не содержит слишком уж много новой информации, хотя и не без этого. Для начала стало известно, что предварительная регистрация в проекте начнется 30 сентября 2024 года. Интерактивная карта, которую можно наблюдать на сайте, как будто бы намекает на то, что новая информация по игре будет открываться постепенно. Хотя уже понятно, что игроков ждет знакомый мир и локации, а также сражения с монстрами и боссами. Более подробно все это дело я разобрал в нашем недавнем видео. Вот вам на него подсказка, если пропустили.
Разработчики MMORPG Scars of Honor из студии Beast Burst Entertainment раскрыли больше деталей о том, что же будет из себя представлять их игра, которая визуально уж очень напоминает раннюю версию World of Warcraft. Да, даже больше, чем Tennisland, хотя такое, согласитесь, сложно себе представить. При входе в игру игроки смогут выбрать одну из 8 рас, каждая из которых обладает своими уникальными чертами и особенностями, включая человека, высшего эльфа, гнома, беранца, орка, нежить, инфернального демона и грантара. Выбрав соответствующий класс, такой как воин, паладин, маг, жрец, рейнджер, друид, ведьма, пират, убийца или некромант, игроки отправятся в путешествие в яркий мир Арагона, где, к слову, существуют две фракции — Священный Орден и The Domination, которые находятся в постоянной борьбе друг с другом. В обширном открытом мире Арагона игроки смогут свободно прокладывать свой путь. Участвуя в приключениях, покоряя подземелья или объединяясь для эпических рейдов, путь к 50-му уровню будет наполнен волнениями и испытаниями. Игра может похвастаться множеством функций, обогащающих игровой опыт, включая огромный открытый мир, расширенную настройку персонажей, строительство, значимые профессии, охоту за головами, войны гильдий и захватывающие квесты. Традиционный лозунг от сообщества для сообщества в наличии, хотя, честно говоря, он сильно потускнел за последние несколько лет. Помимо прочего, разработчики MMORPG Scars of Honor объявили о предстоящем проведении закрытого альфа-тестирования, которое запланировано на период с 26 октября по 1 ноября. И это все новости MMORPG на неделе. Не забываем, как всегда, традиционно поставить лайк или дизлайк этому видео, поделиться им с друзьями, оставлять свои комментарии, прожать колокол, чтобы быть в курсе выхода нового контента, и подписаться на нас везде, если еще не подписаны. С вами был Майк для ретро-портал Go.ru. Еще услышимся. 가자, 녀석의 숨통을 끊으러. 기회는 단 한 번. 지금뿐입니다.